Часто дети, вы упрямы, это каждый знает сам. Говорят вам часто мама, но не слышите вы маму. Танюша под вечер с прогулки пришла и куклу спросила. дела? Опять ты залезла под не поседа, Опять просидела вести без обеда. Ах, с этой... Куда? Иди к обеду, твертушка. Сегодня к обеду, ватрушка. Танюшина мама с работы пришла и Таню спросила, как дочка дела. Опять заигралась, наверное, в саду. Опять ухитрилась забыть про еду. Обедать кричала бабуля не раз, а ты отвечала: сейчас, да сейчас. Ах, с этими дочками. Скоро ты будешь как в спичках уда. Иди к обедать вертушка. Сегодня к обеду ватрушка. Тут бабушка, мамина мама пришла, пришла и спросила: "Дочка дела? Наверное в больнице за целые сутки. Опять для еды не нашлось ни минутки. А вечером съела сухой бутерброд. Нельзя же весь день сидеть без обеда. Уж доктором стала. А все" поседа. Ах, с этими дочками просто беда. Скоро ты будешь, как спичка худа. Иди к обедать, вертушка. Сегодня к обеду ватрушка. Три мамы в столовой сидят, три мамы на доче глядят. Что с дочками сделать упрямыми?